Всем привет, дорогие друзья, с вами Мема. Сегодня я вам покажу все пасхалки нового обновления 3.9.02. Первая пасхалка находится на карте Town Trifle. Надо взлететь на красный, на вот этот зеленый знак, где будут крылья, которые нам надо будет потыкать, собрать, походить по ним. И после этого они у нас появятся в магазине. Их довольно очень много, но, к сожалению, купить и показать вам их в игре я не смогу, ведь у меня не хватает денег.